Всем привет, и вы на канале Pigeon Polly. И это очередное скетчевое видео, где мы сегодня рисуем тюбики с краской и кисточки. Главные атрибуты художника. Такие первые вещи, которые приходят в голову, когда мы думаем о художнике. Ну, еще, наверное, холст, но холст сюда у меня никак не вписался, извините. Решила я рисовать не по референсам из интернета в какой-то веке, а с натуры, потому что это полезно, потому что все-таки фотография это плоский предмет, и даже если на ней объемные вещи, мы эти объемы можем не так хорошо воспринимать. А если этот предмет лежит перед нами, мы можем его покрутить и в руках потрогать, переворачивать и подумать над ним, то это намного полезнее и намного лучше развивает наш глазомер. Вот. Поэтому, собственно, я продолжаю эту традицию рисовать предметы вокруг меня в скетчевом таком стиле. У меня тут два тюбика краски. Я решила выбрать такие два самых сочетающихся контрастных цвета. Это красный и синий. Для такой простой цветовой композиции. А с точки зрения объектов в центре, чтобы уравновесить тяжелые тюбики, я решила добавить две кисточки, одна из которых это французская кисть, дорогая моему сердцу, а вторая это обычная синтетическая кисточка, без которой тоже ни один скетч не обходится, потому что она тоненькая и классная. Хорошо убирает хорошо убирает краску с рисунков, если на то есть какая-то причина. Добавляю немножко объема, стараюсь помнить о том, что это не плоский предмет. И отличный лайфхак – это прорисовывать все эллипсы, даже там, где мы их не видим. На моменте скетча, разумеется. Потом их можно подстереть, если что. Тут я стараюсь списать, собственно, оформление упаковки, чтобы оно также немножко ломалось по форме, как и сам тюбик. И также на перевернутом тюбике стараюсь это сделать. Тоже хорошее упражнение, кстати, рисовать предмет перевернутым, не переворачивая при этом лист. Я помню, когда мы учились в школе по рисованию, у нас были такие задания, где нужно было, во-первых, рисовать какие-то предметы, не переворачивая лист, сказала я и перевернула лист, да? Ну, не будем об этом. Во-вторых, для тренировки руки это тоже было такое хорошее задание. Нужно было буквы писать кверх ногами, стараться. Ну, то есть очень хорошие упражнения есть. Вот. Если кому-то интересно, есть еще хорошее упражнение. Это скорее для тех, кто пишет маслом. Мне его посоветовали, когда я училась в художник онлайн. Вы берете карандаш, вы берете лист бумаги приклеиваете на дверь, и стоя на вытянутой руке вы рисуете ровные линии этим карандашом, пока можете. Это помогает в дальнейшем настроить, так сказать, ровность линий, которые вы будете делать масляными красками. Но это подходит для любых материалов, но в масле это особенно выигрышно. Там все-таки кисти длинные и все такое. Вот у нас уже начинается вырисовываться какая-то картинка. Я добавляю лайн. Это микрон, линер микрон, который не размывается водой. Это мы проверяли в предыдущих видео, если они уже, конечно, вышли. Советую всегда проверять, потому что у меня был случай, я залайнила работу, начала красить, и оказалось, что все потекло. Ну, конечно, из этой ситуации тоже можно как-то постараться выйти и что-то придумать, сказать, что так и задумывалось, чтобы такой небольшой шейд, как тень была от линии, но все-таки это теряется задумка, и это уже не то. Опять-таки стараюсь оставлять блики сразу, чтобы не нужно было... Вот про то, что я говорила, да, то, что кисточкой удобно это и выбирать лишнюю краску, лишнюю воду. Оставляю блики, стараюсь, чтобы не нужно было использовать потом белую ручку, или я знаю, что некоторые используют маскинг тейп, то есть это такая
такой клей художественный, который вы капаете там, и после того, как вы закончили рисовать, все высохло, вы его убираете, и на рисунке остаются белые области там, где это нужно. Но я все-таки стараюсь сразу это делать. Не всегда, конечно, получается, но мы учимся. Сейчас я буду добавлять синий в кисточку, чтобы сделать классную тень. Она, когда высохнет, будет очень хорошо смотреться. Также решила уплотнить немножко само тело кисточки, чтобы показать объем дополнительный. Ну и кисточка у меня это такая потрескавшаяся уже в действительности тоже. И, соответственно, я пытаюсь это на рисунке тоже как-то показать. И вторая кисточка, это, собственно, сейчас рекурсия, потому что это та кисть, которой я эту кисть и рисую. Очень забавно получается. Тоже оставляем блики, добавляем синего, потому что не все черные объекты черные сразу. Не все темные объекты обязательно черным можно рисовать, можно добавлять туда, вмешивать различные цвета. Вот, собственно, цвет 379, перелен красный, который мы будем сейчас рисовать. Промакиваю места, где все-таки нужно посветлее, чтобы осталось, и добавляю. Набираю постепенно набираю цвет. И сейчас будем делать вот этот вот излом. Опять-таки, я уже, наверное, в каком-то видео говорила, что если вы хотите научиться хорошо рисовать ломаные предметы, потренируйтесь рисовать драпировку. Уроков по драпировкам просто неимоверное количество в интернете. И всегда можно потренироваться и нарисовать. Не забываем про то, что у предметов есть тени, которые они отбрасывают друг на друга в данном случае, и их тоже нужно учитывать. И опять-таки, если блики, то они должны быть с одной стороны, если источник освещения один. Что-то может, конечно, еще там бликовать, но это нужно тоже аккуратно тогда смотреть. Вот так вот у нас получается. Самое интересное я оставила на вкусненькое на потом. Это когда я буду добавлять цвет, уже яркие цвета, чистые цвета, без смесей, в сам тюбик, в окрас тюбика и в тот цвет, который вытекает из тюбика. Тут немножко золотого, а золотой это у нас коричневый, как это не прискорбно в данном случае. Можно, конечно, взять блестящую краску золотую, но ее видно так хорошо не будет, к сожалению. Во всяком случае, ту, что у меня. Добавляем цвет самому тюбику. Стараюсь подобрать, чтобы по оттенку подходило. Добавляю тени. И опять-таки, если у вас предмет оранжевый, желтый, то тени на нем не обязательно будут черные, тени могут быть темно-коричневые. Это очень хорошо, можно потренироваться на цветовом круге, как вы от яркого-яркого цвета идете к более-более темному, просто подмешивая туда темный какой-то оттенок. Ну и наконец-то добавляем уже сам чистый яркий цвет. Мне очень нравится этот оттенок, он такой насыщенный, глубокий, его можно очень по-разному использовать. И второй цвет это у нас фтала синий с зеленым отливом. Конечно, через камеру этого может быть и не видно, но в некоторых работах можно очень классно проявить этот момент, чтобы было заметно. Этот отлив, это можно очень красиво использовать. Вот такая вот у меня работа получается. Напишите, как вам, понравилось, не понравилось. Может быть, вы видите мои ошибки. Напишите, где, чтобы я могла их исправить в будущем. И также, конечно, поделитесь своими успехами, своими какими-то победами, не обязательно в рисовании, а в целом по жизни, чтобы мы порадовались друг за друга. Тут я добавляю уже, уточняю какие-то тени, и на этом, собственно, рисунок закончен. Всем спасибо и до встречи в новых видео.